Я хочу куда-то залезть. Погреться. Ремень как новенький выглядит. Почти как новенький. А шо? Так что тут цикает? Ну, сейчас заведусь еще раз. Ну, послушай, на видео сниму. Кто знает, что цикает? Что это такое? Что, палки? А? Так, давай, слушай. Так, стоп. Мне надо вот той. Вот этот вот? Вот. Надо он. его протянуть до сада. Подожди пока. Я колено положу. Не? Ну вот, смотри, вот. Протягиваю он, просто пропущу. Сейчас туда. Давай, Оце должно послушай. лягти на коленвал і зайти под отак на ролик. Вот, да, вот он Вот сюда так. уходит. Вот так. Сейчас протягиваем. Так на ролик. Но ролик сейчас не натянутый. Потом натянется ролик и соединится. Стой. Вот так, вот. Вот так, вот. Это не ремень. Вот так. А что оно такое? Оно, короче, Богдану показал. уже вы нашли? Да я не Бо я знаю. уже слушала, оно на часть под машиной больше слышно. Оно из потолок. Это Лонекта. Там уже название. Есть. Так. И что Сейчас теперь я делать? ролик цього і накину на цей балк. Да, ну. Здесь. Та, блядь, не пальці. Куди вона в мене є? И подшипник натяжного механизма. Да. Что вы там видите? Я не видів. Все на ощупь. Получается? Давай ще чуть-чуть. О. Так, накину по посі. Сейчас поправлю и все. Надо поправить ремешок. Накинул? Да. Блесточками ремешок. А он такой должен быть? Ну да. Модный, Потому со что стразиками. со стразиками. Оторвал какой-то ремень, да? Главное, чтобы ногти на месте осталось. Так. Попал? Да, все. Тут у меня сначала это колено нормально не отворачивает. Да, ну там... Это то, что я распиляющий, блин, в том плане. Не, олень. Олень, ну да. Вот эта бумажка от него, да? Да. Надо оставить, кстати. А, ну да. Чтобы знать, что оно. Будем знать точно какой. А какой? 2 535 чи що? 6 ПК 25-36 осталось. Ага. Или QR-код. Сразу на одной голове все А, поменяется. ага. Переключаются, понимаешь? Не осталось, это не ремень.